Здравствуйте. Помню, кто-то жаловался на то, что пистолеты вот эти Flow, которые под пену, под шампунь и обезжириватель, быстро выходят из строя. Всего лишь один комплект. Я уже третий раз его заправляю, и я понимаю, о чем речь. Проблема в том, что клапан перестает возвращаться. Чтобы починить этот момент, мы берем просто водичку, прополаскиваем вот здесь вот место, потому что сюда просто попадает эта химия, она обезжиривает полностью поверхность, и клапан просто не может скользить без смазки. Так вот, мы хорошенько прополаскиваем, продуваем это место или даем ему высохнуть, и несколько капель силикона. Дальше несколько нажатий, и он у вас работает как новенький.